Кварц-винил ванной легко. Как раз таки у нашего любимого Аквафлора есть интересное решение. Коллекция Stone, коллекция Aquawall. Коллекция Stone используется для пола в виде стандартного замкового кварц-винила. Aquawall — это стеновые панели, которые имеют собственную клеевую основу, они монтируются на стену. Может ли он полностью заменить керамическую плитку? Спорно, но в некоторых моментах да. Кварц-винил покрыт сверху полиуретановой пленкой. При контакте с водой известь, железо и прочие элементы, которые содержатся в воде, они окисляют верхнюю пленку и ее портят. Использовать его можно и на кухонные фартуки, и для отделки стен в ванных комнатах, там, где он не будет иметь прямого контакта с водой.